Молодежь в высшей степени такая образованная, прямо, ведь мы учились на медные гроши. Правда, мы много читали, но что это значит по сравнению с тем, что теперь имеет молодежь, это нужно понять, как вы счастливы. Я поколение 905 года. Это не самое старое поколение. Самое старое поколение это Ленин, Крыжиновский, Крупская. Учились мы марксизму, читали Маркса, Энгельса и философию других авторов. А в Екатеринославе все было другое. Вам это покажется странно. Два южных города. Во-первых, мы сразу попали в руки к промышленным рабочим. Этот народ был очень серьезный и требовал от нас много. Вот я вам могу сказать такой пример. Я с ними изучала политическую экономию и дошла до вопроса о прибавочной стоимости. А ну как я им буду объяснять, когда там у Маркса алгебраические таблицы? Потом я говорю, теперь я говорю, идет глава которую я не смогу вам изложить, там требуется высшая математика. Как они услышали это? Они подняли такой бунт. А, нет, товарищ, так мы не пойдем. Вы нам дайте все, вы ничего не пропускаете. Страстно они спорили. Страстно боролись за каждое слово. Но они меня заставили все формулы рассказать. Они горели это, это была такая жажда знаний. Меня поразили рабочие, промышленные рабочие, не болтуны, не любящие лишних речей, потом вдумчивые. Это там, где вырос и воспитался Григорий Иванович Петровский, с которым я была очень дружна. Помню. У меня был кружок Молодежи, который собирался у меня на квартире. Это была богатая квартира купца Минухина, где я давала да, уроки. Да. И когда начался большое движение, после 9 января, так он раз встал за дверью, спрятался, чтобы сосчитать, сколько людей ко мне придет. Потому что я это называла, ко мне придут двоюродные братья. Он говорит, я стоял за дверью и насчитал, что к вам пришло 26 родный братьев. <свят> У меня был кружок, куда входил Варлен. И брат и сестра. Потом Войцеховича я знала в подполье. Чудесная молодежь была. Владимир Ильич любил народ простых людей труда. Приезжали и пешком приходили в Москву к Ленину ходаки. Ждать приходилось недолго. Вот уже зовут. Они чинно входят в кабинет Ленина. А он из-за стола уже спешит к ним навстречу, приветливо здоровается с каждым за руку, усаживает гостей. А ты, дедушка, вот сюда, поближе, в кресло. И начинается Простая задушевная беседа. Делегатов поражало, что Владимир Ильич запоминал, как зовут каждого. А еще больше изумляло их, что Ленин оказывался осведомленным о нуждах их деревень. Нередко такие беседы с крестьянами, с рабочими, служили Ленину основанием для издания постановления или декрета. Дорогие мои товарищи, дорогие мои молодые друзья, я хочу вам сначала сказать несколько слов о Владимире Ильиче, описать его наружность, описать его манеры, потому что все портреты, которые вы видите, меня лично не удовлетворяют. Так же сказала мне и наша известная старая большевичка Елена Дмитриевна Стасова. Вот я вам сейчас скажу, каким я его видела и каким я его запомнила на всю жизнь. Когда ударила первая наша революция, Владимир Ильич решил, что оставаться в эмиграции ему невозможно. Что сейчас он должен лично сам руководить этим движением. И вот, не помню, 7 или 8 ноября Владимир Ильич с Надеждой Константиновной Крупской приезжает нелегально, конечно, в Петербург. Я в это время вернулась только что попавшую под манифест из Вологодской ссылки, куда я была выслана за политическую неблагонадежность на три года. Тача же я бросилась с моей подругой Шура Тараева. Я была в то время медичкой женских медицинских курсов, а Шура была золотошвейкой Выборгского района, потомственная работница, как можно сказать. Вся ее семья была рабочая. Нам дали поручение работать в Выборгском районе. Мне поручили быть организатором и пропагандисткой Чернореченского подрайона. А Шурочка работала пропагандисткой в своих мастерских. И нам было сказано, ходить на все митинги, куда мы можем успеть, слушать все речи, кто выступал тогда. же нам сказали, что на выборской стороне в одном из э, рабочих клубов э, будет происходить э, такой митинг. И нам туда следует пойти. Вот мы идем втроем. Шурочка э, Тараева, я. И подруга наша еще третья, Надя, не помню ее фамилию. Идем и думаем, а вдруг Владимир Ильич будет выступать? Мы знали, что наш Ильич выступает очень много, под разными фамилиями. И так нам хотелось его увидеть. Ведь не было тогда всех этих портретов, что вы теперь видите. Но мы хотели видеть любимого вождя. Вот мы приходим, видим довольно большой зал. Народу битком набито. Просто яблоку негде упасть. Посмотрели, видим, в задах имеется несколько мест. Мы туда протолкались, пролезли и сели. А, видимо, у дверей сидит полицейский чин. Как помню, тогда это был один из высоких чинов пристав. Он выискивает, кто что говорит, и записывает, и дальше предпринимает меры. Вдруг подходит ко мне один товарищ и шепотом говорит, Таня, это была моя кличка, Таня, за три ряда перед вами сидит Владимир Ильич Ленин. Товарищи, вы представляете, что, как забилось мое сердце, как я обрадовалась, сейчас увижу его, Там шепчу девчонкам, девчонки, Ильич здесь, где? Молчите девчонки, вот он. А он сидит перед нами человек в сером таком пальто, русые, чуть рыжеватые волосы такие. Мы давай смотреть ему в спину. Знаете, вот как вы иногда, хочешь, чтобы кто-то на тебя повернулся, и смотришь на него упорно, упорно, понимаете, прямо гипнотизируешь. И так мы смотрим, смотрим, и вдруг он повернулся и улыбнулся вдруг слышим, слово принадлежит товарищу Карпову. Ох, а мы знали, что Ильи часто уступал под именем Карпова. Видим, он быстро встал, пальто на нем расстегнуто, в руке правая у него кепка, сложена так. И он быстро, таким шагом, он очень быстро ходил, подходит к трибуне, ловко так спрыгивает на трибуну, собрание было по поводу думы, и говорил так доступно и так красочно. Вдруг мы видим, смотрим, друг друга меня толкнула Шура. Таня, смотри, куда? На полицейского. Слышу, полицейский, на сих пор сидел и вот так-то опустил голову и спит. Но когда заговорил Ильич, он почувствовал, что это кто-то такое крамольное. Он сейчас же трепенулся, стал слушать. По то время видим, Ильичу подают сзади стоявшую записку. Он взял эту записку, прочитал ее, не прерывая нисколько речи. А мы волнуемся. «Закрепляйся, закругляйся, закругляйся вскрыть, надо уходить». Смотрим, раз, полицейский исчез. Значит, он сейчас бежит за ним значит он приведет с собой полицейский владимир ильич кончил свою речь спрыгнул с этой эстрады и его окружили сейчас же те лица которые стояли сзади ну ясное дело его охрана и куда то его увели но мы забыли про все мы вскочили и побежали посмотрим никого нет уже скрылись, как будто сквозь землю провалились. Но наши-то рабочие выброски знали, куда его увезти. Вечером, конечно, кидаемся в свой райком и говорим, вот так, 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 вот докладываем, что мы делали. Где Ленин? То есть как он? Успокойтесь, девочки. Идите домой, Владимир Ильич, на месте. Но эта встреча с Владимиром Ильичом осталась мне... На всю жизнь Он так запав у мене в серце, що я його пам'ятаю і ніколи в житті не забуду. Мабуть, в житті кожної людини буває хвилина, коли вона відчуває свою самостійність, силу своїх рук. Для мене була така хвилина, коли ми закінчили будівництво 4-го стану. Всі зібрались тоді на мітинг. Будівники, робітники заводу. Дуже вже було урочисто, радісним. А як думаєш жити далі? Взагалі я мрію бути лікарем, але гадаю, що і для моєї майбутньої професії будова дала багато. Ніде краще не пізнаєш життя, ніж на будові. Або Віра Сачук, бетонниця. Ще й року немає, як я своєю подругою Лідою Левчук приїхала до Кривого Рогу. Кажуть, що на будову їдуть за романтикою. Може, це й дійсно так називається, але нам просто хотілося побачити, як живуть в місті, які тут люди, яка праця. Як вперше потрапили на завод, навіть злякались. стільки людей, стільки машин. Здавалося, що ніколи нам не розібратися у всьому. а потім звикли, придивились, дуже цікаво працювати. Ми попали в бригаду Наталії Семенівни Солокненко. В перший день все здавалось чужим, суворим якось було боязно чи подружимось, чи навчимось так працювати, як вони. Адже для нас з Лідою сам бетон був новинкою, але дівчата виявились хорошими дружніми. А тепер ми почуваємо тут себе як вдома. Все нам подобається і робота, і люди. Дуже приємно, що тепер ми прості дівчата. Самі будуємо такі великі металургійні цехи, які так вразили нашу увагу по приїзді. Професія моя Тесля. Без цієї професії не можна побудувати завод. Коли я вчився у 8 класі, я заздрив тим людям, які будують. Як це цікаво, побудувати щось своїми руками. У нас бригада Комсомольська молодіжна. Хлопці у нас молоді. Всім по 17 років. Живемо ми всі в гуртожитку на одному поверсі. Гуртожиток у нас дуже хороший. Я дивився кінофільм Де ти з Ульфія? Там я бачив, які красиві гуртожитки і думав, що це тільки в кіно. Але так переконався, що і насправді вони дуже красиві. Я раджу людям, які думають поступити в інститут чи в інший учбовий заклад, спочатку побувати на будівництві і щонебудь зробити своїми руками. З радісним я поверталася з обласної комсомольської конференції. Мене обрали делегатом 20-го з'їзду Ленінського комсомолу України. Я представлятиму там району Комсомолію. Ми будемо обговорювати наші комсомольські справи, діяльність комсомолу як помічника партії Леніна. А поки до з'їзду остався час, наші сільські комсомольці вирішили вивчити життя і революційну діяльність Ілліча. В нашому відділку створений гурток політичної освіти. Його відвідують не тільки комсомольці, а й вся молодь нашого села. Взагалі в нас дуже хороші хлопці-дівчата. Ми своїми руками відремонтували клуб, посадили дерева в парку. Наші самодіяльні артисти завжди дають цікаві концерти у всіх відділках Радгоспу. Коли закінчиться з'їзд і я повернуся додому, то ми всі разом порадимось, як ще краще організувати комсомольську роботу, зробити наше комсомольське життя змістовним і цікавим. Три роки тому нашу раю обрали комсоргом відділку. Я б сказав, що комсомольці не помилилися. Якось вона вміє запалити вогник. Робота зразу пожвавішала. І в тому, що її обрали делегатом 20-го з'їзду комсомолу України, є оцінка її роботи як комсомольського ватажка. Наша бригада складається з 10 чоловік. Хлопці дуже хороші. Уміють славно попрацювати. Особливо велике трудове напруження у нас було під час предз'їздівського змагання. Цей трудовий темп не спадає в нас і зараз. Добре працюють бригадир слюсарів Артем Юрчик, Володимир Штефан, Іван Зуй, Олександр Герасименко та інші товариші. Я вам скажу, що наша робота вимагає неабияких знань, досвіду. Бо ми, власне, після монтажників мусимо довести все обладнання до такого стану, щоб воно працювало безперебійно. А машини надходять з цих складних, найновіших конструкцій. Як же ти розберешся складній техніці, не маючи відповідної освіти? Тому нам треба вчитися. Ось, наприклад, Герасименко закінчує середню школу. Штефан готується поступити в інститут. Я навчаюся на четвертому курсі інституту. Не раз допомагаємо один одному, не лише в роботі, а й в навчанні. Що мені особливо подобається, так це те, що наші хлопці дуже наполегливі, не відступають перед жодними труднощами. Буває, наприклад, так, що при наладці устаткування щось не ладиться, неначе все гаразд з усіма технічними документами, а ось не клеїться. Не мене й кілька годин. А вже хтось із членів бригади майже на ходу подає раціоналізацію пропозицію, дає нам на розгляд на швидкоруч зроблений пристрій, що ліквідує неполадки, які нам задавали стільки клопоту. Наприклад, раніше під час роботи агрегата дуже часто виходили з ладу підігрівачі, бо на трубках була велика вібрація. Ми поставили між металеві трубки паранітові пластини, зменшили коливання. Зараз підігрівачі працюють. Прекрасно. Оборудование. От этого зависит очень много для завершения комплексной механизации в районе. Стоп. Всем вам дякую. Всем.